Здрасте. Я у вас тут немножко взял, ну, залог. Придется брать уже сломанный сервер Ютуба. Вообще не жалко его. Только жалко, что я за него YouTube замедлен. О, вот эту штучку мне надо забрать. Прошлые уже взорвались. Не важно, что он сломанный, он мне нужен. Поехали. Ой. Удача не светит.
Так, ну ладно, это вообще ролик про Roblox. Должен быть. Этот ролик для тебя. Пилот смотрит на удачные охоты в игре. Ни хера непонятно. А, кстати, у меня появился дрон. Лап, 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 лап. Поднимать лап. Дар, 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 дар. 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 Я думаю, я не зря соединять на этого титанчика. 920 рублей. Я побежал. Тут у меня дисбалансик небольшой. Можно и вблизи, можно сзади. Обукастые. Получай электричеством тебе. Ой. Ай. Дебил. За что? А, я командир еще. Вот.
Чё? Как? Так быстро. Дорогие, дорогие, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дар-дар-дар-дар-дар-дар-дар. Я думаю, я скоро заменю этого робота, наверное. Ой. Вы в порядке? Вы в порядке? На. Да в смысле ты застопленный должен быть? Да почему меня-то сразу убили? Ой, полушай! Огонь тебе в лицо! Ой, у меня еще и перегрев. Бам. А почему? Тупой клабик. А, я не попадаю по нему. Спасибо. Вы парень в порядке? Олег в порядке? Да ё-моё. Ну, спасибо вам, Боже. Мрази. Ни за что? Ну, ё... Да почему? Кто мне заблокировал мою способность? Я вас убью потом. Так он еще и регениться умеет. Это ну нечестно.
Да ну нихера себе. У них титаны лучше, чем у меня. Чем у нас. Харин в порядке? Олег в порядке? Это что за прошлый год дали? В прошлом году? Ну типа дракон. Прошлый год это год дракона. Бля, бля, бля. А? Видосик 31 декабря, и Новый год будет через 3 часа 40 минут. Не понял. Я не поняла. Стоять! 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 Стой! Стой! Ну нет! Нет! Ай! Засо! Пяу, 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 пяу. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой! Это что за пушки там, пукалки прям какие-то, ну, слишком сильные у людей. Как они... Что это за пушки?
залазь ты в этот кораблик. Тут уже походу куча людей есть корабли, а у меня нету корабля, чтобы делать квантовый выстрел. Ай, мой робот, самый слабый робот, наверное. О. Мне на все насрать. Нифига себе, вот это мне призы дают. Золото эти. Что-то, по-моему, тут какой-то баг. Jingle bells, jingle bells, another strange. Jingle bells. Да это тоже какой-то подарковый робот. Чё я сказал? Ой, мрази! Мирази!
Стоп, чё? Щит? Ну так не честно, у меня меньше хп было. Уничтожьте! Уничтожьте этого титана! Кто там? Great fucking great spoiler. Я надеюсь, этот чел не умеет на этом роботе, на этом титане играть. Ой-ой. Такой титан размочит всех. Ну, короче, я думаю, у кого больше таких титан, вот прям точно таких же титанов, тот и выиграл. Просто это капец. Почему всегда противники убивают нас? Вот прям всегда. Аж 5. 6. М6. М6. М6! Получай! Это грифы. Ёпте. А это... Мой позвоночник! Кувет! Топ-700 планеты Полисен Компании. М6. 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 У них вдвоем откислая прицельчик. Ой.
Что-то ты тут хочешь сделать? Ата. Тупой. Дегенерат. Она говорит мне, послушай, что говорит тебе природа. Природа говорит, не тапай хомячка. Природа говорит, не тапай хомячка. Охраните меня в цветочках. Вы парень в порядке? Олег в порядке? Олег не в порядке. Сменить робота. Хобби с прыжка. Почему ты неведомый? А что ты по мне стреляешь? Придурок. Ха! А тот не смог до нашей бейс дойти. Вы, Олег, в порядке? Вы парень в порядке? Ёк, макарок. Блин, я всрал. Убил красиво. Окей. Да. Получай, получай. Ну, две тащи, а по очереди будем заходить. Это Титан. Ебаный Титан. Это вы Титанчик. Вау. Так. Я коллекционер роботов. Хочу собрать коллекцию всех роботов в игре. Так, что тут у нас? Не боись, не трогай. Ой. Не тронет. Та-та-та-та-та. Это 4000 стоит. Ой-ой-ой.
как дуляга. А нам же дороги, дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ту-ду-ту-ту-ту. Хотя он мне не нужен. Я его на халяву получил. Как получать эти штучки? Стоп, чё? Вау. Представитель. На поле боя покажи, что ты способен использовать роботов ДСЦ. Наноси урон, уничтожай противников. Захватывай маяки, чтобы стать лучшим в этом лидерборде. Но я здесь лучший пока что. Вы в порядке? Олег в порядке? Ай, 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 больно в ноге. Получай. Ничего себе, по нему тут зарядили. Ну ничего себе, ничего себе. Ого-го себе. Вы парень в правке, в повадке. И это Олег. Вау! Я понял. А вот что ты со мной идешь? Я не понял. У него минус дрон. Это что, кривомет? Ой! Кривострель.
вау, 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 вау. Мои дрончики добили того чела. И парень в порядке, а Олег в порядке. Это ж неубиваемая машина. Ёк-макаро. Рапапам. На! Няй! Получай! Ай! Последний робот. О, он заставил. Блин. Ай. Больно, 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 больно. Ай. О, там вместо вот этой вот штучки там мордочка какого-то зверечка. Зверька. Это реально кобра. Это кобра. Это кобра. Это кобра. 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 Точно, надо влить все в базу. Базу. Всем